сегодня мне время приятно, что за мной приехала Анна Анатольевна Лейко, которая тут працевала, а с вчерашнего дня она заявляется за загадчица отдела Минской городской организации Белорусского профсоюза процедурного культуры. Поэтому сегодня свято великое, я вот в зале сегодня собрались эти люди, которые каждый родил свою справу на том адресу часу, в тот час, когда створался музей. Мне приятно повитать у всех э, былых, а былых директоров не бывает. Они за все остаются в душе, в истории, директорами музея. Мне приятно повиншовать тех людей, э, которые эту кроплю приклали до его створения. 30 годов я гэта, в истории, напевно, не шмат, але для такого региона, и когда ты глядишь гэты, э, эту историю, которая нам показана по истории, и когда этот город э, занимал такое почестное место и занимал в истории, а 30 год тому еще не было своего музея, это чем-то кажется, потому что это повинно будет, тем, тем больше коли больше годов музею, это не говорит о том, что это больше э, или меньше годов истории краев Истории Краева это не учерпали а лишь треба, как ее сбирали, как сбирали люди и приходили поколения и бачили, что жилось с этим людям, как развивался, как становление шло. Поэтому я низко кланяюсь от меня э, нашей, нашего президента, потому что мы приехали сегодня по доручению президента. Веншую вас всех с этим святом. Когда слушаешь песню, хор, гэта, которую вы выполнили, конечно, оно краная за душу, оно краная за сердце, и ты понимаешь, что э, ты должен э, повинен своей Беларусью, ты э, разумеешь, понимаешь, что ты живешь у своей, в этом чудовищном крае, а этот чудовищный край спадается с Ковалочка таких, которые являются одним ядром нашей краины, независимой краиной сегодня, которая делает свое становление, которая берет свой шлях и набирает мозг. Поэтому дякую вам всем за эту працу, что вы сегодня делаете. И наша Минская городская организация приняла постанову, Мы вознаграждаем в этой гонорарной грамоте коллектив державной установки Лейской краезнавшего музея директора Гранчарси Игорь Николаевич, за великий уклад в этом музейной справы, за популяризацию историко-культурной спадщины региона, активную поддержку профессионального руку Галины и за 30 председателем с основания музея. Тут мы поклали конверт, где поклали гроши, 14 тысяч, это в этом фильме про орден, Говорю, все, что могу. Все командиры говорят, все, что могу. Дякую вам. И... Поэтому вам великое дякую. Ну, Я думаю, Галина Анатольевна, человек, который тут повинны несколько слов сказать.